Всем привет! Ну что ж, несколько дней назад проект Vanilla Plus наконец-то стартовал. Спустя год ожидания разработчики наконец-то довели свой сервер до конца. Старт был назначен на 10 число в 21:00 по Москве. К назначенному времени Discord просто разрывало от спама. Нет, разрывать его начало еще до этого, потому как большинство игроков до конца не поняли, как зарегистрироваться, где скачать клиент, как его пропатчить. До этого я расхваливал проект, но сейчас буду ругать, так что не обессудьте. По мне, администрация к релизу, если не совсем не подготовилась, то подготовилась очень плохо. Сайт регистрации был закрыт и открылся за пару часов до старта. Информации о том, где скачать клиент, не было. Нет, вернее, она была где-то там в дебрях Дискорда, проект Vanilla Plus, но основная масса игроков его там даже не искала, а тупо наблюдала нерабочий сайт, который за несколько часов до старта открыл регистрацию и выложил в доступ финальный патч, который нужно было скачать и установить вне модифицированный клиент WoW Classic 1.12.1. Но по разным причинам у игроков этот патч выдавал ошибку, клиент ругался, работать не хотел. О том, где скачать нормальный клиент, до игроков доходило сарафанным радио. Ребята сами помогали друг другу, подсказывали, где что найти. Наконец, сама регистрация не всем далась удачно. Потому как мне на стриме постоянно задавали вопросы, на которые не знал, что ответить. Большинство игроков привыкли к лайтовой близовской установке игры через лаунчер и к такому просто не были готовы. Я считаю, что большинство потенциальных игроков отвалились по этой причине. Просто забили на установку и плюнули на проект. Теперь далее. С небольшим опозданием на 15 минут сервер с замечательным названием Хогер впустил игроков. Сам старт и заход на сервер прошел гладко. Как гладко, никто и не ожидал идеальной работы частного сервера при максимальной нагрузке на стартовой локации. Лаги, конечно, были достаточно ощутимые. Динамического респауна не было. Не знаю, запланировано это было или просто из-за плохой подготовки, но основная часть игроков просто застряла в стартовой локации. Я еще до кучи выбрал самую популярную расу хуманов, и у меня, скорее всего, была самая высокая нагрузка на локацию. Я не знаю, что там было у андедов, скорее всего, то же самое. Один квест выполнялся чуть ли не по часу. Самое сложное это было просто найти моба и затагать его. По этой причине я подумал, что лучше пока выйти из этого лягушатника, пойти побить мобов уровнем повыше. Что, кстати, тоже у меня не очень удачно получилось. Примерно через пару часов онлайн начал падать. Со старта он был где-то 1200, потом опустился где-то до 900. Я еще какое-то время побегал и решил отложить прокачку до лучших времен. За 4 часа я прокачал только 5 уровень. А потом началась самая жесть. На следующий день сервер подвергся активной DDoS-атаке. Вообще серверу начало прилетать и до его релиза. Очень многие желали проекту провала. В сети один за одним начали всплывать фейки, в которых различные лица якобы обнародовали информацию о том, что сервер является подставным, что вся эта работа была проведена только для того, чтобы вы поставили их модифицированный клиент, который скрадет все ваши пароли, данные, еще до кучи превратит ваш комп в майнинг-ферму. Слухи тут же подхватили известные частные проекты, которые работают в том же сегменте и закукарекали о том, что да, мы давно подозревали, что админы замешаны в чем-то таком. Опасайтесь, Vanilla Plus это те еще злодеи. Не буду называть названия этих серверов, поскольку не хочу давать им лишнюю рекламу. Скажу только, что их грязное поведение не делает им чести. Да, надо вести конкурентную борьбу, но делается это путем повышения качества своего продукта, а не очернения своих коллег. Но сплетнями в сети дело не ограничилось. Второй день после релиза сервер повис в лагах. Администрация сообщила, что на них идет DDoS-атака, и поспешила нас успокоить. Не переживайте, несмотря на то, что сервак прессует, мы все равно держимся, продолжаем работать. И еще одна хорошая новость. Злоумышленники на атаку тратят большие деньги, и вечно так продолжаться не может. Ждем, когда у них закончатся деньги. Вам смешно? Мне нет. Мне казалось, что там в руководстве сидят опытные люди, которые должны были понимать, что атаки будут. Они бывают всегда. За все время, что я наблюдал релизы различных серверов, практически не было случая, чтобы конкуренты не попытались сорвать старт. После закрытия на Сталариусе, когда основная масса игроков ринулась на Кронос, его тоже атаковали.
Вернее, был открыт фреш, чтобы вместить то количество людей, что пришло с Носта. И этот фреш тут же повис в лагах. Понимая, что так дело оставлять нельзя, Кронос 2 закрылся и в течение пары недель выстраивал защиту, которая успешно позволила ему работать дальше. А тут ребята просто забили на DDoS фильтр. Ну, либо он был недостаточно надежен. Не переживайте, у них кончатся деньги, они от нас отстанут. Они-то, может, и отстанут. Только релиз — это самая важная часть работы сервера. Кто-то понимает, что такое DDoS-атака, а кто-то все спишет на топорную работу сервера и уйдет с него, и навряд ли вернется. И даже когда атаки прекратятся и восстановятся онлайн, где гарантия, что это не повторится? Вот эта наивность меня прям поражает. Вот на чем, а на железе и защите экономить вообще нельзя. Ну и прокомментирую последний анонс от разработчиков в ответ на то, что игроки хейтят за то, что они не могут побороть лаги. Некоторые люди распространяют фальшивые слухи. Сервер действительно подвергается DDoS-атакам в течение последних 4 дней. По крайней мере, мы заметили это в понедельник, 8 июня. Античит работает, но установлен он на более низкие значения, чтобы предотвратить ошибки, вызванные большими задержками. Атаки не являются постоянными, временами они довольно слабые, иногда сильные. Кроме того, инсты имеют приоритет над открытым миром, поэтому производительность подземелья должна быть лучше. Само ядро работает действительно отлично, даже лучше, чем мы ожидали. Мы очень гордимся им, нет никаких утечек памяти, никаких проблем с потоками. Единственная проблема — это DDoS. Люди, которые утверждают, что защита от DDoS это легко, просто не знают о DDoS ничего. Они хотя бы должны почитать несколько статей о DDoS-атаках, как это работает. Цель злоумышленников — заставить людей думать, что проект провалился и разработчики сдались. Но мы этого не делаем. И мы очень надеемся, что вы тоже. Мы не знаем, кто нападает, другие серверы, мафия или просто хотят потребовать выкуп. У нас нет никаких сообщений от них. Но мы уверены, что их действия нанесут вред самим себе. Ведь каждый, кто может иметь какую-то выгоду от этих действий, теряет свою репутацию. Так что злоумышленники наносят ущерб не только Vanilla Plus. Помните, что злоумышленники хотят разрушить наше сообщество, внедрить в него вирусы мрака и недоверия. Они просто боятся. Они проводят DDoS-атаку каждую секунду, потому что каждая секунда DDoS делает их беднее, скорее всего. Они стреляют себе в ногу, в то время как мы сталкиваемся с временным дискомфортом. И нам жаль, что вы тоже страдаете от этого временного дискомфорта. Вы будете проинформированы, как только появятся новости. Спасибо вам за вашу преданность делу. Такое вот воодушевляющее послание. Особенно мне понравилась часть про ядро. Все плохо, но ядро работает хорошо. Это как в анекдоте. Врач спрашивает: больной перед смертью потел? Да? Это хорошо, хорошо. Ну вот как-то так. Пишите в комментариях, насколько правы разработчики, что злоумышленники от них никогда не отстанут, что не появятся новые. На момент написания материала сервер остановил работу и регистрация также закрылась. Сегодня уже ситуация вполне играбельная, лаги частично снизились. Хочется думать, что они все же поставили защиту, либо наладили другие аспекты работы. Вчера, кстати, в наш Discord заглянул, кто бы вы думали, господин White Kidney, экс-гейм-мастер популярного проекта Light Hope, который предположил, что может никакой атаки и не было, что дело в плохой оптимизации ядра, но также заметил, что может ошибаться. Нужно больше информации, чтобы понять, от чего сервак кошмарит, и уже с этим работать. Но, несмотря на мой агрессивный настрой, все же у меня негатива нет. Скорее, это от того, что хочется, чтобы у сервера все было хорошо, администрация перестала быть наивными мечтателями и взглянули в суровую реальность. Также и в русском сообществе нет никакого негатива, народ с пониманием относится к проблеме и с рофлами обсуждает текущее положение. По-прежнему напоминаю, что стримы по Vanilla Plus проходят на втором канале. По понятным причинам, ссылка в описании. Кто меня потерял, интересуется, где трансляция, рекомендую подписаться на него. А также в группе ВКонтакте есть часть необходимых материалов, которые помогут вам на Vanilla Plus. Макросы на воина и аддоны для версии 1.12. Часть из которых я проверил, все работает отлично. Всем удачи, не болейте.